И всем привет, дорогие друзья, с вами Семан и сегодня я хотел бы вас поблагодарить, за то, что меня поддержали лайками, да, и один хейтер пошел в жопу, да, угу, здорово а, Вы меня поддержали Я думал, что все на мой канал полностью забили Но нет Спасибо вам огромное И в нет это не это не назвать в качестве благодарности Uh, я просто, ну, знаете, вот у меня было очень много групп, например, фан-группа Маджака, она еще все-еще есть. Uh, really uh, эта группа, ее надо удалить, потому что, там, ну, я в Clash, в Clash of Clans не играю. Во-первых, он мне не нравится, во-вторых, меня же задолбал. Uh, и во-третьих, ну, ну, в основном туда никто не заходил. Uh, короче... Чтобы вам поднять настроение, да, я вот буду создать свою группу, не знаю, как еще назову, но ссылку оставлю в описании, да, вступайте, там будут анекдоты всякие, э, да, если вы хотите, чтобы были, типа, разделы черный юмор, там, пошлый юмор, 18+, там, да, ну, мало ли, мамка кому-то не разрешает смотреть с матами, но это так, я шутка. Есть... Шутка прошла. В общем, короче, спасибо вам огромное. Очень. Я реально... Вот честно, за 20 минут набралось 5 лайков. И это классно, действительно. Вот честно, я реально думал, что вы меня просто бросили. И остались одни хейтеры. Реально, вот, спасибо. Если все же хотите, там, ну, да, там, не хватает вам группы, или просто хотите... Uh, почитать анекдоты, то, да я вообще, если вы хотите, чтобы я создал эту группу, uh, ссылку оставлю в описании. Uh, также, ну, вообще, вступайте в все мои группы, добавляйте скайп, если там, вообще, можете расспрашивать, как у меня дела, там, если что, если что, если что, извините, я же украинец. В общем, всем спасибо за просмотр, удачи, а, кстати, ссылка в описании, подпишись.